Всем хай, ребята, с вами я, Глеб. Не удивляйтесь, этот какой у меня скин. Ну, сейчас я вебку включу. О, все, вебкам можно. Во, вот сюда. Эта камера на 9 уже неудобно. О, кстати, можно вот сюда. О. Вот. А там было удобнее на 5. Вот этот Майнкрафт. Сегодня будем снимать. Нет, короче, лучше, это неудобно очень. О, все. Включил вебку. О, у меня такой тут один сервак. Еще у меня тут собаки есть. Скин. Не бойтесь этот скин. Я просто, чтобы всякие скины. Так, а ну что же у меня? Надо бычишь. На лопату же можно добыть. А кажется, можно. А, это же не сюда же надо. Сейчас. Вот сейчас меня тут помешали. Вот. У меня тут в сундуках такое. Если что-то у меня странное, пишите в комментариях. А это друг мой пишет сейчас, говорит. Я завтра в школу не иду. Так что попытаюсь. Сейчас ему ответить надо. Сейчас паузу сделаю. Вот я сейчас. Я ему написал что-то тут такое. Вот этот. Кто хочет поиграть, можно. И смотрите, я тут сейчас стойте. Вот, ну я все вернулся. А ничего почти не делал, только в одном месте слетал. Вот сейчас посмотрю. Опа! Пошлите в мой дом. А потом слетаем в то место. Я вам его покажу. Вот пока. Вот сейчас. Тут надо слететь. Я уже туда летал. Вот у меня элитра же есть. У меня даже можно не на вагонетке, не на лошади, не на муле ехать же. А просто можно полететь же. Ну, хоть фейерверки у меня скоро кончатся. Вот смотри. Вот так летим, берем. Опа. Ай! Ненавижу. Вот сейчас. Я сейчас вернусь туда. Вот все, я лечу тут. Видите? Вот здесь надо где-то будет. Вот так как раз. Здесь где-то вот будет. А, да, вот нашел вон то место. Потом надо будет обратно съехать или где-нибудь. Или вообще слететь. Я вам покажу, что это за место. Я думаю, вы уже догадались. Дмитрий пока что сниму. Железо.
это где-то есть, кажется же, или нет. Всего лишь один только. А что это выпало? Факел. У меня вот где-то факелов, но все равно. А ну где морковка? Тут. Не! Вот сейчас. Может как-то туда залететь. Ну давайте попробуем. Так. Камень вот этот надо взять. О. Это мне не нужно. Как раз. И где? Ага. Они с отсюда. Вот так они. Потом, может, так они. А потом они так спускаются медленно. А вот для меня все быстро. Так. Все в банку делаем. О, вот железное мне оно не нужно. Дайте ничего, потому что у меня и то назаритка есть. Все. Во. Ну вот так можно сделать. А ну, вот нет. Жаль. Чтоб я сюда бы зашел бы. Проверить, что там можно было бы делать. Вот на дерево надо любое зайти. Я тут вот так. Или блок. Вон нам лучше. На этом озере. Надо уже выдавать себе фейерверка вот этих. Опа, все. Там бесконечная форма этого. Где мембрана этого фантома? Кажется, здесь. Да. Пока мне не нужен чинить литры. А где же литр? А, в чем? Я завтра не иду в школу, потому что у меня аж кашель. Но если хотите новые ролики такие, и чтобы я выздоровел, берите, просто подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Если вы напишите комментарий, то вам в Brawl Stars может выпасть Леон или Ворон. Вот я кому-то поставил лайк, кажется. Не, я на себя, кажется, подписался раньше с кого-то телефона. И вот у меня он выпал, Леон. На меня подписывайтесь, лайки, комменты. Может, и вам Лу выпадет. Короче. Сейчас, стойте. Вот так вот лучше. Вот этот. Может, я выздоровлю и буду новые ролики крутые делать просто. Про Brawl Stars. Пишите, про какие
мне игры делать ролики. И какую мне игру скачать, я вам сейчас покажу свои игры. Вот. Ну, сейчас вот этот. Вот такие. Все у меня приложения. Ай. Вот. Майн. Заходим. Какую версию? 1.16.201. У меня такая версия. Вот. Ну, я сейчас вот это сделаю. И всем покеда!